звучит маленькая волшебная музыка, но на самом деле это перевод. Называется по-немецки эта пьеса. Сейчас я вам скажу, я сначала скажу. По-немецки звучит так. Eine kleine Zaubermusik. И это связано с двумя знаменитыми пьесами, сочинениями Моцарта. Не зря это рядом с Моцартом. Eine kleine Nachtmusik. Буквально переводится «маленькая ночная музыка», но у нас она известна как «маленькая ночная серенада». А «Цаубер» — это «Цауберфлейта», волшебная флейта, последняя гениальная опера Моцарта. То есть в этом названии зашифровано посвящение Моцарту. И здесь я тоже пытался передать тайну соотношения между звуком, тишиной и бесконечностью.